Осанки могут быть связаны с самыми различными причинами, но наиболее частой и распространенной причиной является нарушение мышечного баланса. Что кроется за этими словами? В обычном состоянии у человека мышцы не полностью расслаблены. Они находятся... Это положение в основном относится к верхней части нашего тела, то есть к корпусу, от таза и до головы, включая положение головы. Но на самом деле фундаментом, так сказать, основой осанки у нас является таз. То есть это вот фундамент корпуса, на таз опирается позвоночник, и от положения таза у нас зависит как бы функционирование позвоночника, нормальное его положение и нормальность его изгибов. Как это выглядит на деле? Значит, в нормальном положении таз у нас стоит ровно и прямо. Теперь, если в некоторых случаях у нас таз отклоняется назад, в каких это бывает случаях? Это бывает у женщин, когда они ходят на слишком высоких каблуках. У нас, например, получается вот такая картина. Таз немножко отклоняется назад, при этом у нас расслабляется животик, увеличивается прогиб поясницы, то есть вот здесь вот происходит как бы перегиб, такое увеличение поясничного лордоза. В соответствии для компенсации этого прогиба усиливается грудной кифоз, то есть вот горбушечка на спине, и как компенсация последняя у нас уже меняется положение шеи. Вот таким образом, за счет простейшего изменения положения таза, теперь вот если повернем, сразу видно, как поменялась осаночка. Таким образом, вот положение таза влияет на, так сказать, изгибы позвоночника и на осанку нашу в целом. Это как бы на уровне таза. Дальше. Что еще у нас влияет на осанку? На осанку у нас влияют мышцы, которые фиксируют наш позвоночник. Мышцы, которые расположены справа и слева от позвоночника. Их тонус чем определяется? Нашей привычной позой при сидении в основном. Если мы сидим немножко криво, то может образовываться функциональный сколиоз, или, если говорить правильно, то сколиотическая осанка, потому что как бы не связано с искривлением костей данное положение. Теперь, далее. Осанка у нас также зависит от состояния грудных мышц, верхних пучков в основном, и мышц наплечий. В чем это проявляется? При усилении тонуса верхних пучков грудных мышц у нас получается положение такой вот сутулости. То есть вот плечики уходят вперед, головка наклоняется тоже вперед, такое вот сутулое положение, спинка при этом горбится. Из-за чего возникает это явление? Ну, в основном, либо из-за неправильного сидения с низко склоненной головой, также это явление часто вызывается повышенной нервной нагрузкой, потому что как бы при внешней агрессии у человека сразу вот желание вот такую вот боксерскую позу, зажаться, плечи сгорбить, возникает именно такой нервный внутренний импульс, что ли, который вызывает более усиленное напряжение данных мышц. Вот. Какие мышцы у нас управляют положением таза? Прежде всего, это из мышц ног. Прямая мышца бедра, которая крепится вот к сухожилию и коленной чашечке, и здесь она как бы крепится к гребню подвздошной кости в данном месте. Эта мышца при сокращении, понятно, что если ее сократить, то она как бы вот наклоняет таз вперед, таким образом, при сокращении. Вторая мышца, которая управляет положением таза, мы ее не видим, она располагается внутри, она крепится внутри там к позвоночнику и вторым концом крепится к бедренной кости здесь спереди, так называемая подвздошно-поясничная мышца. И другая пара мышц, она отклоняет таз наоборот вперед, то есть вот к такому положению. Вот этот поворот осуществляет другая пара мышц. Это мышца брюшного пресса, одним концом которой крепится к грудной дуге, к реберной дуге, и другим концом к лобковому симфизу.
в нижней части. То есть, сокращаясь, она как бы тянет за этот симфиз и поворачивает таз. И вторая пара мышц – это ягодичные мышцы. Значит, крепятся также к подвздошной кости в верхней части и в нижней части крепятся к бедренной кости. Сокращаясь, также способствует повороту таза вперед. Ну, для того, чтобы убедиться, можете сами попробовать сделать вот упражнение качания таза, то есть вот такое вот движение, и почувствуйте, как у вас при этом движении напрягается и пресс, и ягодицы. Значит, в чем суть нормализации осанки? В нормализации вот того, что я назвал мышечным балансом. То есть ослабленные мышцы потренировать, подтянуть, а перетруженные, перенапряженные, наоборот, расслабить. Это можно сделать с помощью как массажа, так и упражнений. Это делается лежа животом на столе. То есть ложимся животом, можно ложиться поперек стола, вдоль стола, но нижняя часть у нас свешивается вниз, ножки расслаблены полностью. Для усиления эффекта этого упражнения можно при его выполнении добавить такой небольшой домашний массажик самодельный. Его не нужно делать особо по правилам, просто движением как будто растягиваются мышцы. От низу к верху можно, таким образом. Можно немножечко круговыми движениями потереть, то есть в еще большей степени расслабить, разогреть мышцы нашей спины. В таком положении человек может находиться минут 5 для того, чтобы как следует мышцы расслабились. После чего можно переходить к следующему упражнению, которое называется кошка. Это достаточно известное упражнение. Вот, и выполняется она следующим образом. Исходное положение – это на четвереньках. Вот. В начале упражнения мы растягиваем мышцы спины, то есть выгибаемся дугой, как будто кошка у нас разозлилась. Видите, у нас опять-таки растягивается при этом мышца спины. И теперь из этого положения прогибаем, наоборот, спину, сокращаем мышцы. И теперь опять меняем положение, прогибаем спинку и опять сокращаем. Для чего это нужно? Такое упражнение. Чередуя растяжение и сокращение мышц, мы тем самым прокачиваем с помощью мышечного насоса кровь, застоявшуюся в районе спины, способствуем большему расслаблению, большему снятию усталости, снятию каких-то блоков внутренних на позвоночнике. Таким образом, мы воздействуем более на поясничный отдел. Для того, чтобы проработать мышцы, которые у нас фиксируют позвоночник на нижнегрудном отделе и также пояснице, нужно опуститься чуть пониже. Опускаемся на локти и выполняем аналогично. Приподнимаемся и опускаемся. Приподнимаемся и опускаемся. Видно, что большая работа, именно вот прогиб и выгиб, у нас сейчас уже происходит не в пояснице, а в этой части. И, наконец, для проработки самой верхней части позвоночника мы опускаемся еще ниже, то есть локти мы немножко вытягиваем. И тоже выполняем аналогичное движение. Вот видно, что у нас как бы прогиб и выгиб происходят на этом уровне. Каждое из положений нужно использовать для выполнения упражнения порядка 8 или 10 раз. Далее, следующее движение. Это кошка подлазит под забор. Имитация движения, он получается такое волнообразное. Что дает упражнение «Кошка подлазит под забор»? Это улучшение подвижности, это опять-таки снятие некоторых блоков мышечных, которые у нас могут возникнуть в течение рабочего дня от перенапряжения. Каким образом это делается?
Значит, как бы сначала подныривает под забор голова, и затем подныривает вся остальная кошечка. Вот. И выныривает из-под забора. И опять подныривает голова, и подныривает вся остальная кошечка. Это упражнение также делаем порядка 8 или 10 раз. Следующее упражнение служит для расслабления мышц спины. Это упражнение можно назвать расслаблением в позе зародыша, то есть в той позе, в которой мы находимся в материнской утробе. Для этого мы садимся, ноги притягиваем к себе поближе, вот, голову немножечко наклоняем, спинка у нас при этом выгибается. За счет выгибания спины у нас идет расслабление. Теперь делаем глубокий вдох, удерживая ноги, и почувствуем, что у нас спина слегка напряглась. Вслед за этим на выдохе мы притягиваем ножки плотнее. Теперь опять делаем вдох. И на выдохе еще плотнее притягиваем ножки. Аналогичный вариант можно проделать на спине. Выбирайте, как вам удобнее. Для этого мы ложимся на спиночку, притягиваем к себе ножки, обхватываем их также руками. И сейчас создаем противоборство между руками и ногами. То есть ноги стараемся как бы от себя немножечко отогнуть, но удерживаем сцепленными руками. Держим такое противоборство порядка 7 или 10 секунд. Опять делаем глубокий вдох и на выдохе притягиваем как можно плотнее к себе ножки. И вот в этом вот конечном положении удерживаем еще порядка 10 секунд. Здесь уже важно не количество, здесь важно качественно выдержать как бы вот эту фазу предварительного напряжения, а также фазу растяжения, когда мы притянули. Более 2-3 раз это упражнение делать не следует. Следующее упражнение у нас служит для растяжения одной из самых проблемных мышц, которая доставляет, наверное, более всего неприятностей, особенно мужчинам, обладателям так, пивного животика. Это прямая мышца бедра, которая крепится от колена и крепится к подвздошной кости, гребне подвздошной кости. Это такое вот прямое веретено мышцы, часть так называемого квадрицепса, то есть разгибателя бедра. Сокращение и укорочение этой мышцы способствует поворачиванию таза. Поворачиванию таза кпереди, как уже показывали в начале, которое ведет к выпячиванию животика и также перегибанию поясницы, так называемому гиперлордозу. В основном это как раз вот связано с двумя мышцами. Прямая мышца бедра и есть еще у нас внутренняя там подвздошно-поясничная мышца, которая также способствует неправильному повороту таза. Так вот, на эту мышцу следует обратить прежде всего женщинам, которые очень-очень любят шпилечки. Потому что в течение дня от ходьбы на шпильках из-за неправильного положения ног и, соответственно, осанки в целом, мышца переутомляется. И, как я уже говорил, мужчинам с животиком, потому что животик, он уже способствует отклонению таза назад и созданию гиперлордоза, и что, как бы по принципу обратной связи, приводит к проблемам в этой мышце. Каким образом мы ее расслабляем? Это делается в положении на животе. В норме у нас пятка должна легко, без всяких усилий касаться ягодицы. Но в данном случае как бы у девушек никаких проблем с этой мышцей нету, поэтому дополнительно какого-то растяжения нам производить нет необходимости, но очень часто получается так, что нога уже вот в таком положении не дотягивается, то есть уже мы начинаем